Вечер добрый. День закончился, все важное подождет до утра. Можно расслабиться, закрыть глазки и позволить сказке тихо унести в сон. Забава. В тридевятом царстве, в 30-м государстве жил-был царь Гордей, строгий, но справедливый. Была у него дочка, принцесса Забава, рыжеволосая да пригожая, лицом бела, косой огненной светила, да характером хоть в ступу сажай. Капризна была Забава, страсть, не угодишь ей ни словом, ни делом. То платье ей грубо шуршит, то корона криво сидит, то солнце слишком ярко светит, то пирог чрезмерно сладок кажется. Служанки вздыхали украдкой по углам, повара крестились, услышав ее шаги. А уж женихов Забава перебирала. Не дай бог кому такую долю, Этот слишком прост. говорила она про честного кузнеца. Этот слишком умен. Морщилась при виде книжного писаря. Этот слишком добр. Фыркала на могучего богатыря. А этот беден духом. Махала рукой на знатного боярина. Царь бороду всю исчесал до редкости. Посохом пол тер от дум тяжелых. Не хочу простых и хороших. Заявляла Забава с горячностью. Мне подавай такого, чтоб ах да ух, чтоб сердце ёкало, свет ахал. И вот однажды в ночь купальскую поднялся над лесом черный туман. Туман стелился низко и тяжело, словно сам лес затаил дыхание. Совы умолкли на ветвях елей, волки хвосты поджали тревожно. В чаще зашевелилось древнее существо. Лесовик-корнебород, хранитель лесной. Весь он был во мху зеленом, плечи корой обросли грубой. На голове его торчали ветви, словно крона старого дуба. Любил он гордых людей поучивать, тех, чье сердце черствело быстро. Долго глядел он на царский терем, слушал речи Забавы капризные. А потом ветер поднялся внезапно, не злой, но сильный, живой. Занавеси взвились, свечи дрогнули, воздух наполнился шепотом лесным. Листья кружились в хороводе, словно звали за собой. Забава вскочила, сердце сжалось, ноги дрогнули от испуга. Вихрь подхватил ее бережно, не ломая, не пугая. Ветер нес ее над землей, над крышами, над рекой. Под нею мелькали поля и рощи, лошади ржали, птицы взлетали. Звери в лесу замирали молча, чувствуя древнюю силу. И вдруг шелка потускнели на ней, золото стало серым, царские платья истаяли ветром, словно сон на рассвете. На плечах осталось простое платье, серое, грубое, без узоров. Золотая корона померкла в вихре, уменьшилась и потяжелела. Стала она коронкой медной, скромной, теплой, простой. Лицо Забавы побледнело, глаза расширились от волнения. Ветер мягко опустил ее в самую гущу леса.
Тишина сомкнулась вокруг. Туман рассеялся медленно. Очнулась царевна не сразу. Тишина звенела в ушах. Под ладонями доски шершавые, а не ковры мягкие дворцовые. Открыла глаза забава рыжая. Ни шелков, ни зеркал кругом. Стоит лишь изба кривая покосившаяся. Дым из трубы лениво тянется. Вышла она. Лес незнакомый. Деревья высоки, ветви нависают. Сердце у забавы заколотилось. Голос в горле застрял испуганно. Скрипнула дверь. Вышел старик. Борода до пояса свисает. Глаза хитрые, голос спокойный, мох и кора на одежде. «Здравствуй, царевна. — сказал Корнебород негромко. Будешь жить здесь и трудиться. Узнаешь цену простым делам. Я принцесса. — вспыхнула забава. Где покои и сундуки? Вот твои покои. — указал он на лавку. Полы подметай, воду носи, кашу вари, печь топи. Заплакала забава горько сперва, ругала судьбу и лес, капризничала, руки берегла, но делать было нечего. День прошел, потом другой. Жизнь новая учила терпению. Печь растопит, радуется теплу. Хлеб испечет, дивится себе. Ведро донесет, руки ноют, а сердце становится легче. По вечерам у окна сидела, слушала лесной шум тихий. В соседней избе жил парень, Мирослав, простой и добрый. Не красавец, но руки умелые, слово мягкое, взгляд честный. «Помочь?» — спрашивал он спокойно, видя ее с тяжелым ведром. Сама справлюсь. Отвечала она, а потом принимала помощь. Смех у забавы стал появляться, капризы таяли, словно иней. Поняла она: простота — сила, доброта — богатство настоящее. Однажды вышел Корнебород из чащи, встал на светлой опушке. Ну что, царевна, — спросил он негромко. нашла ли ты того, чтоб сердце ёкало по-настоящему? Забава взглянула на Мирослава, коловшего дрова у избы. Он напевал тихую песню, работал спокойно и ровно. И вдруг сердце ее дрогнуло, тепло разлилось внутри. Нашла. — сказала она тихо. Да искала не там. Корнебород улыбнулся впервые. Ветви на голове шелохнулись. Он раздвинул лесные тропы, открыл дорогу светлую. Идите, — сказал он мягко. доживите по совести. Пошли они вместе по дороге, рука в руке. Свадьбу сыграли не в тереме, а на широком лугу. Собрался простой народ со всех сторон, пели песни, смеялись, плясали. Пироги разносили горячие, дети бегали босиком по траве. Забава была ласковой и светла, рыжая коса сияла солнцем, а Корнебород с той поры стал тише в лесу. Значит, дело свое доброе он сделал до конца. Спокойной ночи.